Привет, YouTube! Сегодня у нас колода Bonfire Tarot от Габи Ангус Вест, издательство Шифербук. К сожалению, я проспала авторский тираж, и он закончился, и не похоже, что будет еще какой-нибудь один тираж. И приходится вот довольствоваться масс-маркетом. Поля пошире, чем были в оригинале, глянец. Ну и ощущение ламинированной бумажки, да, то есть ощущение, что это сделано на цветном принтере и через ламинатор. Возможно, так оно и есть. Я обещала видео на эту колоду, видеообзор на эту колоду. Начну с книги на этот раз. Книга, на удивление, толковая. Вот так она выглядит. И здесь, что мне очень нравится, здесь есть глоссарий по символике конкретно этой колоды. Это очень удобно. Ну, здесь есть расклады. Автор вложилась даже вот в такие вещи, как картинки. То есть это не просто типовые схемы, как обычно печатают, а художественным образом оформленные. Вот у нас портрет автора есть в книжечке самой Габи Ангус Вест. Судя по всему, книжечка достаточно толковая. Почему я говорю судя по всему? Потому что я не все прочитала. Я читала выборочно какие-то описания арканов. Читала вступление. Ну, книжечка напечатана хорошо. Качество печати книжечки не в пример лучше, чем качество печати колоды. Вот еще один бонус коллекционирования, который я забыла упомянуть в видео про коллекционирование. Он состоит в том, что хочешь не хочешь, а книжечки читаешь. Поддерживаешь язык в адекватном состоянии. Обзоры смотришь. Ну, собственно, как практика, да, просто так вот с места в карьер взять какую-нибудь английскую книжку и начать ее читать, ну, нужно очень много дисциплины, самодисциплины, нужно много воли, нужно мотивации. А тут вот есть повод, опять же. Прекрасная история, на мой взгляд. Быстренько смотрим колоду. Она достаточно насыщенная, разнообразной символикой. Это колода в русле традиции Уэйта. И она своего рода трибьют известному художнику, который занимался татуажем в том числе. Пытаюсь я вспомнить его. Он был легендой мира тату. Звали его Сейлор Джерри Коллинз. Середина 20 века. И такой микс классического, винтажного стиля, рокобили, образы девочек рокобили. Такая интересная достаточно, не часто встречающаяся стилистика вообще в принципе. Не могу сказать, что я прям в восторге от этой стилистики, но что-то было в ней притягательное, и довольно долго я колебалась, собственно, поэтому авторский тираж и проспала, потому что когда наконец я дозрела и решила, что все-таки надо купить и поисследовать, что там с этой колодой, точнее говоря, что там с моей реакцией на эту колоду, авторский тираж тютю закончился. В раскладах ведет себя очень адекватно. Хорошая колода. Не могу сказать, что повседневная. Все-таки для повседневной она слишком пестрая, на мой взгляд. Но иногда рука тянется поработать. Описание не бестолковое. Описания местами даже очень интересные. Ну вот, например, чтобы вам в качестве примера показать. Ну вот, например, Дама кубков. Дама кубков наполовину погружена в океан, наполовину, так сказать,
находится над его поверхностью. Воды этого океана спокойны и хорошо отражают то, что происходит над ними. Она глубоко интуитивна, она вас понимает, она видит вашу ситуацию. Помощь, которую она предлагает в отношении поддержки вас на вашем духовном пути, состоит в том, что вы можете присоединиться к ней в ее иньском таком отражении. Здесь употреблено слово пассивное, но слово пассивное немножко такой своеобразный оттенок имеет на русском языке. Здесь речь идет именно о принятии, именно об иньской составляющей этой энергетики. Текста довольно много на каждую карту, он интересненький такой. Иногда он очень точно прямо совпадает с тем, что приходит в голову при первом взгляде на эту карту. Очень много здесь вот этих черри-блоссомов, то бишь вишневых цветочков. Обозначают они зрелую женственность. Блоссом. Точнее говоря, там, где это вишенки, это зрелая женственность, а там, где это цветы, это интенсивный период такой концентрированной красоты, ассоциирующийся с весной, любовью или юностью. Тут интересный такой оттенок. С одной стороны, да, это была чья-то юность, но уже совершенно точно понятно, что времена этой чьей-то юности не сегодня. Они уже прошли. То есть это такая скорее колода воспоминания о юности, нежели чем юность. Такое, когда мы были молодыми и чушь прекрасную несли. Слава богу, сьюты здесь называются как положено, без всяких переименований. Правда, визуальный ряд другой. Ну, вот, например, жезлы здесь олицетворяются шишками. И все пропитано такой пылкой юношеской страстью. Язычки пламени везде, везде костры, везде сам символ вот этого таро. Вот он, костюмчик такой небольшой. Ну, такая колода себе колода. Некоторым она безумно нравится. Я подозреваю, что если бы все-таки вот это был авторский тираж, мои восторги по поводу этой колоды существенно превышали бы текущий уровень. Намного. Потому что там еще и вот этот вот ламинат, там не настолько блестящая поверхность. И вот этот слой ламината или даже слой лака, если это вдруг окажется лак, хотя не похоже, меняет цвета. Возможно, в оригинальном варианте все это гораздо более гармонично смотрится, потому что все-таки, когда художник сам утверждает сигнальный экземпляр и сам утверждает полностью результаты предпечатной подготовки, это одна история. А когда это делает человек, который является внешним агентом по отношению к, так сказать, продукту чьей-то деятельности, эта история немного другая. Конечно, каждый видит по-своему, и часто бывает, что видение вот печатников не в пользу видения автора работает. Ну, тем не менее, надо было быстрее соображать и быстрее хватать авторский тираж, пока он был в доступе. На самом деле, да, это такой вот, что еще в этой колоде для меня странного. Времена моей юности тоже прошли уже.
Но я даже в юности как-то не сильно вдохновлялась вот подобного рода экспрессией. Она для меня все-таки из другого социального слоя, из какого-то другого среза общества тогдашнего и современного. Это как экскурсия в другое, что называется, отсек мироздания для меня. Интересная. Например, тройка кубков мне очень нравится, какая-то она очень правильная, на мой взгляд. И она вот про эти... Тут сразу у меня лично всплывает история про то, что волосы – это древний женский символ силы. Все эти истории про то, что женщины раньше не стриглись, растили эти волосы чуть не всю жизнь. Здесь они в такую закручиваются воронку, переплетаются. И карта про женский круг больше, чем про какие-то другие аспекты. Многие, кстати, высказывают такую претензию к авторским колодам Таро, что они сужают канал каждого аркана. Ну, да, это так и есть, конечно же. С другой стороны, они добавляют каких-то аспектов, они добавляют какого-то дополнительного смысла. Знаете, чтобы глаз не замыливался, и чтобы не застревал человек на одних и тех же значениях автоматически. Паш, коинс, монет. Вот эти коинс мне всегда, я привыкла называть эту масть пентаклями. Поэтому, когда я вижу коинс, меня тут оно путается автоматически с капс. И вообще, на самом деле, вот этот персонаж мне, конечно, кажется больше кубковым, чем пентаклевым, потому что как-то уж больно печальная мадам делает из лимонов лимонад. Юная девушка. Вот, маки. Избыточные явно здесь вот эти названия. И тоже вот все думаю, как бы обрезать ее поаккуратней. Но она в обрезке сложная, эта колода. По той причине, что... По двум причинам. Во-первых, здесь нет четкой границы. Здесь растр между изображением и рамкой, и полями, собственно. А во-вторых, здесь в лучших традициях Люс Карабео поля разной ширины. Видите? И поэтому при обрезке надо быть очень аккуратным. Надо быть очень-очень аккуратным. То есть здесь сама по себе подготовка, допустим, к обрезке. Вот эта карта не центрирована, почему здесь поля. И более того, такое ощущение, что она немного повернута относительно вот вертикальной оси. Такое ощущение, что обрезка этих карт приведет к тому, что колода будет испорчена и все будет очень-очень сильно криво. То есть, по сути, здесь речь идет о том, чтобы немножечко заузить эти карты, ну, что можно, да, сделать, немножечко заузить и немножечко убрать вот этот вот толщину вот этой вот безумной рамки. Хотя для шифербука это еще хорошо. Шифербук, он может поля такие наляпать, что ух! Вот. А здесь изображение, кстати говоря, на рубашке тоже не центрировано. Не знаю. Я вот сколько она у меня, эта колода, она у меня уже достаточно давно. Я все смотрю на нее и все думаю, вот хочется мне тебя улучшить, хочется мне тебя подрезать. Ну, боюсь. А вдруг? Не знаю, может быть, опять же, вот видите, здесь рисунок, здесь выделено место под название аркана. Переворачиваем и видим, что рубашка занимает всю площадь практически. Если мы будем обрезать, это означает, что примерно вот так у нас рубашка покривеет. Понимаете? И вместо реверсабл, вместо рубашки, которая не вызывает никаких проблем при переворачивании. Ну, можно, конечно, не зацикливаться и не работать с перевернутыми картами, но вот эти вот все истории с перекошенной рубашкой не добавляют колоде
красоты. Спасибо за просмотр. Эту колоду, я думаю, все еще можно раздобыть. Ничего она такая, никакой редкости из себя не представляет. Ну вот, с учетом вот этих вот печатных издержек, конечно, честно говоря, смотрится она как реплика. Это удивительно, как у, так сказать, относительно солидного издательства такой получается результат, что профессиональная печатанная колода, по идее профессионально сверстанная, профессионально подготовленная, выглядит как реплика, сделанная на коленке.